Шесть человек из 46. Ну, так же, как и у женщин, да, как вы говорили, Сергей, да. побежали лучше, быстрее, чем в полуфинале. Ну, кстати говоря, просто вот у нас было мало, мало времени, но вот у нас страница, точнее группа ВКонтакте, Евроспорт ИЛА», она существует. Так что сейчас мы тоже будем смотреть. Так что пишите, если что, вопросы какие-то. Вот Алексей Маков задает Алексея Седых, выступающая за Францию в метании Молотова на молодежи чемпионате, Дочь Юрия Седых и Натальи Лисовской. Да. Да, это да, действительно дочь.